канал Царевна Лягушка Ростовская. Я у мамы в деревне. И наконец-то вот завтра будет Новый год по-старому. Посмотрите, что здесь делается. Наконец-то я увидела настоящую зиму. Такой снег идет. В степи, как моя бабушка говорила, бьет, курит, ничего не видно. Что делается? Вообще ничего не видно. И вот как я люблю, по дороге бежит поземка. Посмотрите, что, какая красота. Наконец-то я дождалась настоящей зимы здесь. А дети позвонили, говорят, в Ростове дождь. Не знаю, как я отсюда выберусь. И когда уже сугробы у нас намело огромные. Ну что это вообще? Такая красота. Просто не передать. Смотрите, как красиво. Как идет снег. Все замело. Ой, вообще, какая красота. Все-таки так хочется показать, как не видно вообще. Вот дома стоят. Вообще, это вот так вот у нас идет такая метель. Ой, вообще красота. Видите, ничего не видно впереди. Все замело. Ну а снег все идет. Ну а снег все идет. Ой, красиво. Дома тепло и уютно. Сестренка варит борщ. Мамочка сидит тут. Понаготовили на столе все к борщу. Сейчас будем печь пирожки. Да. Ну а в Ростове у нас вот такая погода. Сегодня суббота. Песик наш, красавчик, подхудевший немножко уже. Так, дайте пройти, чуть не упала. Сегодня у нас 23 января, суббота. Снимаю, собралась. Сейчас поеду с детьми. Решили меня и сваху Антонину Анатольевну отвезти на оптовую базу, посмотреть, что там делается. В общем, короче, смотрите, у нас вчера было +5. Сегодня, наверное, будет то же самое. Очень тепло на улице. Все течет, капает, воды столько. Так, вот здесь нужно будет перескакивать лужи. Все течет. Я прошлое видео снимала из дома. Там все замело, такая красота была. Позавчера было в Ростове -24. Я обморозилась, там вся поехала на работу. Сегодня вот так. Ой, вообще все течет, капает. Ну а я направляюсь. Вообще как весна. Птички такие каркают, вороны. А я направляюсь в сторону электрички. Там перейду дорожку. И нас там будут ждать. Вот не знаю, где мне перейти. Или уже идти вот так вот по такой. Ну вот, в нашей роще тихо, спокойно. Но очень скользко. И я иду. Меня там уже будут ждать на машине. Сейчас в связи с ремонтом моста на Малиновского приходится вот так ехать. Потому что там огромные пробки. И поэтому так. Ну вот. В роще еще лежит снег. Висят кормушки. Хорошо, спокойно, тихо. Вот, бежит красоточка какая-то в гости. Это вот остановочка у нас здесь. На электричку в город и в сторону Таганрога. Ну что же, отгремели праздничные новогодние салюты. Закончилось, прошло Рождество. Старый Новый год, крещение. И мы возвращаемся к обычной повседневной жизни. Так, вот здесь немножечко хорошо расчищено. А вот там был сплошной, ну, вот такой как бы, ну, лед не лед, ну, такая наледь. Ну, очень таки опасно идти. Зима — мое любимое время года, как бы там ни говорили. Но я ее вижу очень мало. И всегда тоскую, грущу, когда
начинается оттепель. Если многие подумают, что хорошо на печке сидеть зимой, я не сижу на печке, я работаю. Я работаю, приходится еще стоять на улице, сильные морозы. Но это мне не мешает любить зиму. Зима для меня это покой. Это когда все спит, отдыхает после тяжелого летнего, осенне-весеннего периода. Такой покой и тишина. Тишина, не могу сказать, что в нашей роще тишина. Здесь много и белки есть, и вороны вот каркают. Ну, всякие разные, дятел есть, синички. Синички прилетают и ко мне под окошко. Но некогда кусочек сала вывесить в связи с моими поездками. Отдохнула я хорошо, каникулы прошли отлично. Особенно у мамы, когда была, нагуляла вид себе там и сзади хороший, и спереди. Теперь нужно браться за себя, за работу. Сейчас съезжу, посмотрю, что там на этой базе. Обычно Катя говорит, что они берут там молоко, яйца, так, что-то, овощи. Ну, там, говорит, все есть. Если многие скажут, зачем вам яйца, вы из деревни приехали. Я никогда из деревни ничего не беру, только в очень-очень редких случаях. Потому что сумки я ненавижу. Они мне настолько надоели в городе их таскать. И вообще по всем моим поездкам. Ну и не только поэтому. Я в состоянии все приобрести сама. Пусть кушают там они вот как бы сами. Потому что это все с трудом выращено. А зимой куры плохо несутся. Ну, поэтому вот как-то так. Вернулась я с оптовой базы, на которую мы поехали с детьми и со своей свахой Антониной Анатольевной. Одно только меня успокоило и доставило удовольствие — это поговорить с Тоней. Вот. Мы обо всем поговорили с ней. Интересно провели время. Что же до самой базы она мне, ну, чтобы не огорчать детей, они там каждую неделю закупаются. Но мне она не особенно, так как я тоже рыночная, как я про себя говорю. Ну, у нас можно купить и дешевле там, и лучше, и по вкусу, и короче. Ну, им нравится, пусть они ездят. Ну, чтобы себя не обидеть, я все-таки купила картошки желтой, немножечко. Вот таких пару красавиц, луковиц купила. Купила какао, не знаю зачем. Какао, коровка из кореновки. Угу. Купила один болгарский перчик для борща, хоть у меня есть замороженный, конечно же. Купила сливки. Кофейно-сливочный коктейль с мятой. Это уже рецепт. Так, а это сливки, это питьевые, короче. Сливки питьевые, ультрапастеризованные. Ну и, конечно же, свое любимое молочко. Вот такое. Оно в стеклянной бутылочке. Мне всегда дети его привозят, как только бывают. Ну, у них не каждую неделю, допустим, но через неделю все равно они мне привозят вот это молочко. Вот то, что это мне нравится, я его просто люблю. Вот это то, что мне нравится. Так. Купила сухофрукты, потому что от яблок, так вот это вот яблоки, абрикосы у меня нет сушеных. У меня есть свежезамороженные ягоды, есть что-то из фруктов замороженных, все. Ну, это вот так вот компотик поставить, бросить туда каркаде или барбарис, или что-нибудь из своих вишен, черешни замороженной. Будет вкусный компотик. Ну и, конечно же, яйцо, как я уже говорила сегодня. Из дому я все это не вожу за 300 километров, оно мне не надо как-то. Вот, и у них сейчас такой период, куры вообще очень плохо несутся. Вот, ну, яйцо, скажу, дорогое. Ну, попробую первый раз. Мои говорят, что мы всегда, мама, их берем. Вот. Ай, прилипло к моей. Сейчас выдеру все тут. Яйцо крупное, сразу скажу. Вот, посмотрите. Яйцо крупное, все такое, вот яйцо отборное, крупное, конечно, оно не все одинаковое, как бы сказал Эркюль Пуаро, я это есть не буду, потому что яйца разного размера, вот, но мне сгодится. Яйцо крупное, хорошее, не знаю, на вкус я не пробовала, ну, по крайней мере, в какую-нибудь выпечку, если вдруг мне не понравится, я его какую-нибудь выпечку, конечно же, положу. Вот и все, на этом Царевна Лягушка с вами прощается. Пока!